Привет всем, вы на канале GSK, и в этом видео хочу показать, как можно снять кромку на тормозных дисках, которая остается при выработке. Вот такая вот кромочка. Где-то уже больше 1 миллиметра. При такой кромке не всегда тормозные колодки являются причиной скрипа при торможении. Возможно, именно эта кромка и есть та самая причина скрипа. Но еще бы хотел рассказать, как ни в коем случае нельзя делать. Нашел интересный способ. Многие там советуют, говорят, скрип убирает. Да, не спорю, скрип убирает, но при этом возникают в последующем использовании автомобиля проблемы. Например, многие рассказывают, что нужно убрать кромку на самих тормозных колодках. И берут, снимают так прилично эти углы все. Да, скрип оно убирает, так как оно уже не будет, тормозная колодка, тереть кромки на тормозном диске. Но в последующем, то есть колодка уже не полностью будет прилегать к тормозному диску, и через некоторое время использования таких колодок все равно будет уже выработка на тормозном диске, и не в самом конце, а уже так прилично, миллиметров 5. Ну и потом будете ставить новые колодки, и они сразу же будут затираться по краям. То есть такой способ ни в коем случае не есть целесообразным. Да, можно немножечко там, вручную наждачечкой какой-то мелкой убрать, прям, ну, совсем немножечко, если оставляете старые колодки. Но ни в коем случае не делать. Думаю, сейчас найду какое-то видео и покажу, как ни в коем случае не надо делать. Итак, для этого нужно завести машину, но при этом нужно отключить антибукс. Снимаем с передачи пока. Заводим и включаем 5-ю передачу. Опускаем сцепление. Дальше берем болгарку с наждачным кругом и аккуратно снимаем кромку сначала с одной стороны, и потом с обратной. Вот такой вот способ убрать кромку. Ну и не нужно ехать при этом к токарю. Ну и чуть не забыл рассказать, как это сделать на задних тормозных дисках. Просто снимаете задний тормозной диск, подносите всю одну сторону на домкраты, ставите задний диск другой стороны, просто переворачиваете на
на передний тормозной диск, зажимаете гайками и также включаете пятую передачу и аккуратненько болгарочкой снимаете кромку с одной и со второй стороны. Вот и все. А кому понравилось данное видео, не забывайте ставить лайки, обязательно подписывайтесь на канал, если еще не подписаны. Всем ровных дорог!